Всем привет, я как владелец Opel Astra J хэтчбэк 2014 года, двигатель 1.4 турбо на 140 лошадиных сил. Я поменял недавно передний амортизатор вместе с пружинами, отбойниками, вот, и даже с верхними чашками. Но появился звук, то есть и вялкое стало. Был зазор между чашкой и кузовом вот такой. Как я избавился от такого зазора? Применил колхоз или лайфхак. Сейчас вам покажу все. Давайте для начала капот откроем. Получается, между чашкой вот подложил вот такие резинки от коврика, вырезал кругом в 2 слоя, и удар прошел, и стала такая упругая на дороге. И так с двух сторон.